Всем привет! Мы всей бандой поехали на озеро. Ну, возможно, по пути мы доедем в какое-то другое место. Но пока план на озеро. Санек сейчас ляжет спать с конфетой вместе. Мама, я так понимаю, пристегивает Алису. Ого, мама чупа-чупс! Пристегнула уже? Алиса решила рассказать, куда мы едем. Рассказывай, Алис. Да, костер жечь будем? Да. Так, а что мы еще будем делать? Я и сосиски окатю. Отлично. Хорошо рассказала Алиса, спасибо. Ну вот мы приехали к озеру. Вообще-то это сад. Раньше был. Вот это все фруктовые деревья. И весной, летом здесь очень красиво и растут еще и фрукты. Но зимой все выглядит, ну как, по-зимнему. Здесь сейчас мы разложим костер и пойдем гулять по озеру. Это озеро. Интересный факт. Мы находимся около ручья. И около него растут такие большие лиственные деревья. Вот они. Но стоит пройти буквально... Вот еще одна лиственная, хорошая. Пройти буквально метров 50 от ручья. Вот туда. Вот туда. То там уже таких деревьев нет. Потому что там нет влаги. Там начинаются уже крымские дубы маленькие, такие кривоватенькие. Ели искусственно посаженные. То есть хорошие растения растут только около ручьев. Поэтому ручьи в Крыму легко найти. Если видишь большие деревья, значит где-то рядом ручей. Алиса уже матерая походница. Расставила уже стулья. Я принес столик. Она говорит, зачем тебе столик? Я говорю, чего? Так у нас же, говорит, большой. Говорит, отнеси в машину. Да, Алиса? Хорошее место для шашлыка. Только где огня нет, да, чтобы хлеб не горел. Алиса учит Сашу жарить хлеб на огне. Чуть ближе, Алис, подойди и маши. Ты правильно стояла, с правильной стороны. Давай. Давай, давай. О, разгорается, разгорается. Так, хорошо. Давай, давай, давай. Так. Хорошо. Давайте.